Трамп, не Трамп, одна партия, вторая партия, это все настройка Потому что можно более эффективно, можно менее эффективно. Можно привлечь команду цвет нации, можно не очень. Но осознание о том, что так дальше жить нельзя, что не просто пришел Трамп, набрал свою команду и говорит, слушайте, ну все, шаг было хорошо, и начинает там с утра до вечера генерить какие-то глупости, да? Но это неправильное понимание того, что происходит. На самом деле, э, скажем, ситуация очень хреновая в Соединенных Штатах. Ты прав в том, что надо было начинать 10-15 лет назад, когда было это э, Пирамида долгов находится уже в такой запущенной форме, э, и фактически ее решить без китка не получится. Ну, просто не получится. Дефицит бюджета текущего 2 триллиона долларов, то есть собирают 4 условно, тратят 6. Из этих двух лишних э, миллиардов дефицит, триллиона дефицита э, 1 триллион идет на обслуживание текущих процентов, при ставке это 4,5 значит, ключевые ставки ФРС. И еще один на новое заимствование, которое должны встречным движением капитала компенсировать отрицательно сальдо торгового баланса США. Вот так если совсем как бы другое. То есть на триллион рвет. И э, так не может продолжаться как бы вечно. А, причем э, уже количество в Китае, например, как в основном, э, ну, оппоненти скажем так глобально, да, уже количество начинает переходить в качество а, Китай, э, значит, в, на сегодняшний день это, ну, в основном становится блогером свободной торговли. На самом деле никогда, никогда за эти вот, там последние 40 лет он не конкурировал честно. Китайское правительство всегда э, значит, субсидировало точки роста, Китайское правительство всегда защищало свои китайские, ну, то есть, во-первых, было э, жесткие условия, то есть, если хочешь локализовать производство, там, полная литератичная передача технологий, например, да, э, в Китайском суде за последние, 30-40 лет невозможно было выиграть суд э, по какому-то лицензионному соглашению, Китай всех своих хозяйствующих субъектов категорически защищает в любой э, как в форме, вот, а масштабы субсидирования исчисляются сотнями миллиардов долларов в год по всем перспективным точкам, точкам, роста. Это и в том числе новый уклад, в том числе там, не знаю, там зеленая энергетика, солнечные панели, значит, литий, устройства там, накопления энергии, редкоземелы, микроэлектроника и так далее, и так далее, и так далее. Да? То есть он подходит к этому как бы, как бы там и не пахнет. Все свои валютные резервы, все свои ресурсы Китай использовал для вот этой вот экспансии. И поэтому как бы вот он стал тем Китаем, который он знает. У этого всего есть обратная сторона медали. Потому что финансировал это все 40 лет эмиссионным юанем. Китай, юань не свободно конвертируемая валюта. Есть два юаня, внешний и внутренний. Да? Причем даже эмиссионные центры у них разные. Вот это вот есть валютное управление, а есть народный банк Китая, Да? Значит, в внутренней китайской экономике совокупные долги к ВВП Китая официальные. 300%. Это, это не это, это корпоративное общее, 300%, а реально 600%. Потому что у них половина финансовой системы в тени и не поддается регулированию. Реально 600%. Вот это вот, вот это вот экономическое чудо, ну, поезда, мосты, дороги в никуда, пустые города, значит, э, за два года больше бетона, чем США за 20 век, это же не шутки. Это же реально так. да. Ну, ну, у, у, них, построено, э, построено жилье за последние 30 лет на 3 миллиарда человек. Хотя даже миллиард 400, это вообще спорная вообще цифра в китайской статистики ну, вермала, например, да? То есть ну, количество плохих долгов в их ритейле там 9 триллионов долларов. И вот это фактически вот за счет этой пирамиды долгов, которая внутри Китая создана, да? Ну, я прикидывал, ну, прикидывайте, кому я как бы рост экономики должен составлять процент 15% годовых, что просто обслуживать эти долги. И их качество с течением времени не снижалось. А учитывая, что они реально растут на процентов на 5, вернее так, по официальной статистике процентов сейчас на 5, на 4,5 на 5, а по реальной статистике мое мнение, что с 2020 -го года они не растут после коронавируса, да, то у них очень хреновое положение. Поэтому, ну и гнилой фундамент.